Сегодня мы будем экспериментировать и делать слайм в воздушных шариках. И что у нас получится, вы скоро увидите. Первым мы сделаем в розовом шарике из клея ПВА, пены и желтой краски. Ну и загустим. А второй мы сделаем второй зеленый шарик мы сделаем из прозрачного клея, из геля для бритья и из зеленого красителя. Мы начинаем. Сейчас будем наливать первым делом клей. Сколько там его? Неизвестно, да? Да, Может, хватит? ничего, надо видеть. Хотя мы туда еще гель будем добавлять. Наверное, Наверное, достаточно. хватит, да. Мы туда, по-моему, и так почти весь шарик им заполнили. А мы пену будем добавлять, извините. Добавляем пену. И теперь, как ее добавить, неизвестно. Надо еще протал. И как мы это сейчас будем все взбалтывать, если там пена вылезает? Угу. Так вот, наверное. Ну закрути, да, стучи, наверное, я не знаю, как его мешать. Мячик. Что-то, по-моему, это как-то долго будет. У меня ничего не получается. Буду мешать так. Сейчас. Надо как-то закрыть. О, смотрите. Все белое. Ой, можно сделать такой антистресс. Антистресс, да, может? Да, можно получить. Так у нас не слайм, у нас антистресс, получается, будет? Ну и мы же в конце, по-моему, разрежем его, слайм, Угу. чтобы его достать. Мы взбили сливки, которые все равно вытекают. Ай, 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 ай. Будем добавлять краску. Мы еле-еле добавили краску. Смотрите. Там немного видно, что она желтоватая. Кстати, там есть воздух. Надо мешать. Вау, смотрите, какой он желтый. Даже через розовый шарик видно. Может, будем тетраборат добавлять? Может. Опять воздух вышел. Все, оно больше не на это вот, не вздувается вверх. Так что Пена была бы. тетрапарат можно добавлять спокойно. Ну, видно. Будем добавлять понемногу. По-моему, уже достаточно мешать. Сейчас я его попробую надуть и посмотрим, какое. Смотрите, он весь тут. Сейчас. Вот он. О, класс. Класс. Так поприлипал к стенкам. Да, поприла. Интересно, будет к рукам он липнуть или нет? Мне кажется, что уже нет. Ну что, будем бумыкать? И что там? Ой, немного липнет, правда. Ну ничего, его вымешать и будет все нормально. Наверное. Ну, наверное, да. Это не точно. Он тянется. Угу. Класс. К рукам не липнет? Не, к рукам уже не липнет. Ну все получилось. Да, у нас все получилось. Значит, можно делать лизун? В шарике! Это гораздо интереснее, чем просто в миске. Ребят, он, конечно, у нас получился хорошо. Кликает, хрустит, но мы немного переборщили с загустителем. А так он хороший. Приступаем ко второму шарику. О!
почти половина шарика, а гель еще он распушается, поэтому вторую банку не добавляем. Будем добавлять гель по чуть-чуть, потому что гель вздувается. Попробуем помешать. Мы геля, кстати, добавили очень мало, но он так вздулся, что начал тоже вытекать из шарика, как и пена. Класс! Хлопаем. Что получилось? Ему надо вымешать. Мы его просто плохо помешали в шарике. Да. Вот начинает уже отлипать. Рано лопнули шарик. Нужно было сильнее вымешивать в шарике. Бедный наш стол. Пока есть. Он такой воздушный. Липнет, да? Пока есть, да. Уже начинает потихоньку отлипать. По-моему, из прозрачного клея лизуны получаются лучше, потому что, например, из ПВА, ну, они более жестче. Хоть их перезагущаешь, хоть не перезагущаешь. А из канцелярского, ну, они такие немного жиденькие. Ой, упустила. Он так хорошо хрустит. Ребят, когда он был в шарике, мы забыли его покрасить. Добавляем краситель. Ой, по-моему, я много добавила. Переборщила. Как красиво. Вот сейчас очень красиво, как небо. Что ты делаешь? Розочки. Вот такие вот два слайма в шариках у нас получились. Ну что, ребят, всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, если вам понравилось. Я случайно смешала! Я хотела еще с ними Зато розочка красивая получилась.